сегодня не пришла. А я так ждал, надеялся и верил, что созвонят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери, что зазвонят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери. Перчатки снимешь прямо у дверей, потом положишь их на подоконник. Я так замерзла, скажешь, обогрей, и мне протянешь зябкие ладони. Я так замерзла, скажешь, обогрей, и мне протянешь зябкие ладони. Я их возьму, и каждый ноготок перецелую, сердцем согревая. А если ты шагнула за порог, но в парк ушли последние трамваи, а если ты шагнула за порог, но в парк ушли последние трамваи, а ты опять сегодня не пришла. А я так ждал, надеялся и верил, что зазвонят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери, что зазвонят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери.